действительно прозрачно подать, продать с аукциона, заработать деньги в бюджет громаде, которую мы там ну, бегают эти депутаты, кандидаты в депутаты клянутся в любви и всем прочим. Это продажа интересов нашей громады на сегодняшний день. И вот здесь мы ее наблюдаем. Я лично в этом участвовать не буду. И когда кандидат, заступники тут рассказывают, как это хорошо, Коля. Ну не рано тебе уже и в заступники, и к бизнесу поздно. На пенсию тогда ты иди, если ты тут будешь рассказывать, как это вообще правильно. Левой схемой на Зеленбуд, а там где-то по Шуршим, там кто-то какие-то. Да у нас было тут Житомир Буд замовник, я на этой трибуне выступал уже больше 10 лет назад. Чистое коммунальное предприятие. И этот как там директор этого Житомир Как? Тарнавский. Распродал вообще все. Все, ну и мы сейчас из бюджета эти, достаем деньги громады, чтобы достроить этот дом, чтобы хоть каким-то образом, там хоть что-то спасти вот такую дулю из тех 26 участков, которые там были. Стыдно просто. По тому вопросу, что вы говорите, что кто-то не зарабатывает, так я вам ставлю, что здесь находил профессионал Хабоевский, за это все питание рекомендовал сухомлиц Сергей Иванович. Поэтому будет ласка. Вопросы не к, задержке, к кандидату запреты, а к действующему запрету первому, который находится в отпуске или уволился, и не знает, да. Я... Дякую. наступне питання, і після цього Тому на жаль, що не проголосували, але я думаю, що і ось тільки що ви бачите, спілкуючись з представниками громадського об'єднання Атошник, це питання буде підніматися. Якщо буде потрібно, будемо скликати ще одну сесію. Будемо розглядати ці питання. До скільки ділянок мало виділено? П'ять ділянок, п'ять ділянок. На жаль, я не можу зараз сказати це і в районі вокзальної, це і в районі Жукова. Тобто, це земельні ділянки, які знаходяться в місті. Це під Це під, під багатоповерхівки. Наприклад, у нас був один забудовник, який пропонував. Вони прийшли з учасниками АТО, який пропонував за те, що він побудує декілька багатоповерхівок. Скільки він вам пропонував метрів квадратних? 1900 метрів квадратних житла. 1950 квадратних метрів з гектара, так? Тому Это один из... из. Их несколько. У нас сейчас несколько забудовников. Вот, мы со всеми ведем переговоры, кто лучше предлагает, ну, больше предлагает, да. Вот от этого мы отталкиваемся. Ну, плюс качество, то есть... Мы очередной раз увидели, как депутаты относятся, да, к атошникам. То есть был вопрос, Любовь Владимировна озвучила, атошники, да, хотят построить, ищут. Вот, то есть мы хотим взять список, посмотреть, какие депутаты, как они относятся. То есть мы вынесем это на общественность, я думаю, через Facebook, через другие эти. То есть пусть... Атошники сами, громада места, пусть они смотрят, кто как депутатов работает и как они хотят помогать людям. То есть, кроме того, что мы, грубо говоря, вместо них работаем, помогаем им, вот они нам еще вот такая, ну, типа говорят спасибо, да, это мягко говоря. То есть я думаю, мы будем с этим вопросом разбираться, будем просить создать, э, склыкать да, в неочередную сессию. То есть, понятно, как правильно депутат сказал, я не помню кто, что мы не оставим это просто так. Поэтому я думаю, нас поддержат, и атошники, и люди. землю, которую вы хотите продать, да, мы им не дадим продать. Сразу говорю. Вся земля пойдет отошникам. Когда отошники получат, будут получать в очереди, как любой Владимир говорил, все положено. То есть будет все для народа. Мы будем блокировать здесь. Это, я думаю, минимум, что мы сможем сделать. Конечно. То есть не будет, земля не будет продаваться, как они хотят, да? Ну, то есть вы видели, да? Что землю продать, деньги пойдут, потом деньги куда уйдут, неизвестно, люди останутся без жилья. И опять то же самое, мы за атошников, но ничего вам не дадим, грубо говоря. Ну, я думаю, что мы все же таки будем спробовать. Да, я думаю, не переходить по до каких-то таких мы будем кардинальных, кардинальных мер, да, да, я, да, я да. бы хотела но... бы все же таки думать, что мы далее будем розглядати эти питания.